Здравствуйте, гости и подписчики моего канала. Вас приветствует Марина Крючкова, партнер компании FOHO. В сегодняшнем видео я хочу с вами поделиться своими результатами. Буквально недавно у меня был очень сильный сухой кашель, и мне ничего не помогало. Я ходила к врачу, мне назначили, думали, что аллергия, назначили гормоны, назначили какие-то согревающие уколы, назначили курс антибиотиков, ничего не помогало. Кашель сухой был такой изматывающий, и никак ничего у меня не проходило. Вот. Я решила все-таки попробовать, коли я занимаюсь продукцией компании FOHO Phoenix, я решила попробовать нашу продукцию. Мне помогло всего буквально за 2 недели, буквально практически на первой неделе мне уже стало легче, за 2 недели мне помогло буквально всего избавиться от сухого кашля, всего 3 препарата. Это эликсир Феникс, это эликсир 3 драгоценности и это капсулы линджи. Вот эти 3 препарата буквально за неделю у меня почувствовала я облегчение, а на второй неделе у меня сухой кашель прошел. То есть буквально вот эти 3 препарата мне помогли избавиться от навязчивого сухого кашля. Вот. Если кому интересно, рекомендую. А еще у меня есть очень хороший результат у человека, у знакомого, по астме. То есть тоже практически вот эти 3 препарата, эликсир Феникс, 3 драгоценности и линджи, вот они тоже очень хорошо помогают при астме, убирают вот эти симптомы, и человеку сразу стает дышать легче. Но если вы хотите полностью избавиться, это вот можно таким только облегчение получить. Но если вы хотите полностью избавиться от астмы, то нужно пропить курсом вот нашу продукцию по определенной схеме, и можно полностью избавиться от астмы. То есть есть очень хороший результат. У человека очень долгое время была астма, он пользовался всеми этими брызгалками, гормонами, вот то, что ему там назначали периодически, постоянно задыхался. И вот он пропил курс регуляции нашей продукции, очищения и восстановления. Все вот эти курсы пропил, и на сегодня у него очень хороший результат, астма его уже больше не беспокоит. Если кому будет интересно по поводу эликсира Феникса, эликсира 3 драгоценности и капсулы линджи, я снимала отдельные видео. Если кому будет интересно, я размещу под видео ссылки на эти видео, в которых я более подробно рассказываю об этих продуктах. И в правом верхнем углу размещу ссылки тоже по этим препаратам, чтобы вы могли более подробно и детально изучить эти препараты. Вот. А еще под видео я размещу ссылку на то, что такое система регуляции, что такое система очистки и что такое система восстановления. То есть будет тоже отдельное видео, позже я сниму, размещу его внизу и в правом верхнем углу. Кому интересно, можно посмотреть и изучить, что же это за системы и как они действуют. Вот. То есть вот такое короткое видео, я хотела с вами поделиться результатами. То есть мы продолжаем всей семьей пить продукцию FOHO Phoenix, и у нас результаты добавляются и добавляются. Поэтому я буду периодически с вами делиться новыми и новыми результатами. Поэтому, кому было интересно это видео, ставьте лайки, оставляйте комментарии, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить мое дальнейшее видео. Подписывайтесь на мой канал. С вами была Марина Крючкова, партнер компании FOHO Phoenix. Всем до свидания. Пока-пока.